Привет, мам. Сегодня у нас 16 ноября 2017 года, и это значит, что сегодня твой день рождения. Вот, а раз сегодня день рождения, время подарков, время улыбок, время радости. Хочу пожелать, чтобы у тебя вообще всегда такое время было. Хочу поблагодарить за твой вклад в мою жизнь, за все то, что ты проделала, вырастила меня, Игоря и Любу. Спасибо вообще за все, за то, что ты всегда и за то, что ты везде. И вот тут такой скромненький подарок сегодня. Этот текст уже слышал, но недавно родилась мелодия. И мне кажется, она очень подходит под этот текст. Я выбрал один куплетик. Самый главный, мне кажется, вообще самый главный из всего текста. И решил из него сделать припев. Вот. Поэтому смотрим, что из этого получится. Это чистый экспромт. Вот, запишем песенку для тебя сегодня, 16 ноября 2017 года. Поехали. Так, выбираем тут все, наставляем то, что нам надо. И поехали! Знаком твой голос, довольно давно, его я слышал еще до рождения. Слышишь, мама, скажу я одно, нежности ты олицетворение. Слышишь, мама, скажу я одно, нежности. За это тепло и заботу, с пеленок нас любишь, учишь ты нас. Проделала ты такую работу, благодарен за это я тысячи раз. Знаком твой голос довольно давно, его я слышал еще до рождения. Слышишь, мама, скажу я одно, нежности ты олицетворение. Тебе мы помочь, и ты тоже нам всегда помогала, будь это день или темная ночь. Знаком твой голос довольно давно, его я слышал еще до рождения. Слышишь, мама, скажу я одно, нежности ты олицетворение. Сегодня твой праздник, прошу, улыбнись, ведь мы тебя любим, Женечка, мама, чтоб мысли, желания твои все сбылись в этот день, гласит моя телеграмма. Знаком твой голос довольно давно, его я слышал еще до рождения. Слышишь, мама, скажу я одно, нежности ты олицетворение. Слышишь, мама, скажу я одно, нежности ты олицетворение. Знаком твой голос довольно давно, его я слышал еще до рождения. Слышишь, мама, скажу я одно, нежности ты олицетворение. Слышишь, мама, скажу я одно.
Я думаю, смысл понятен. В любом случае, я тебя очень люблю, очень ценю. И еще раз поздравляю тебя с этим замечательным праздником, днем рождения моей мамы. То есть тебя, Женечка. Вот. Спасибо.